достали дубины. Расскажите, пожалуйста. Против кого вы достали дубины? Это тетушки, которых везли туда для того, чтобы хлопцы, которые блокируют, загнали. Я делаю заявление, что в автобусе есть оружие. Полиция не реагирует. На машинах находится оружие. Вы наших людей здесь занимались, бля. Раскрыть Вчера. дорогу, перекрыть, забрать всех людей от здоровья.

Мы не дороге я дай. Дай. Я буду, Если будете работать, то мне Давай, уже, меня давай. стреляй. Успокойся, да, что вы делаете? Ты, будь негодяй. Будь ты негодяй! Ты негодяй! И убери свою пузо отсюда! Ты негодяй! Представь И твоя глубокая улыбочка очень быстро давай, уйдет с твоего лица! Давай, потому давай. что ты преступник! Ты души пытаешься уйти! И твоя вся тренированность закончится, знаешь где? Да? подумайте, что вы в первую очередь украинцы! А потом еще украинцы! Еще раз! В машине есть оружие! Ваш начальник в доме. ему было сообщено это час назад. Он пытается увезти автобусы, для того, чтобы вы их не проверили. Второй Не то лодку.

Не ховайте обличчя, тут нема чого боятися. Ви приїхали проти блокади виступити. Хлопці, нормально. Ну, я журналіст, я не, я не буду вас там виявляти паспорти або що. Ви є працівники якогось трудового колективу, якогось заводу. Чому ви ховаєте своє обличчя? Народ. Ми ж всі українці, чому ви ховаєте? Внимайте! Внимайте!

Покажи руку. Пошли, пожалуйста. Там он шишка, блядь, на руке. Скажи, Мне сказали, что... куда наносились удары? Что? О, удары наносились в область спины, позвоночника, в шею, в сзади, в затылок. Били, били по рукам. Хотя я кричал, что у меня оружия нету, я не пришел сюда для провокации. Вот, избивали, ну, бессовестно просто. Показа... Ну, это показатель того, что режим Янковича еще до сих пор существует в нашей правоохранительной системе.